Джеймс, когда ты был последний раз в трезвом состоянии? Лет 5 назад. Знаешь, мне надоело это все, я хочу завязать. Я думаю, это его последняя попытка. Я должна спасти его. Он сам не выйдет с этого состояния. Добро пожаловать домой. Я даже и не знаю, что сказать. Эй! Что за... Кто здесь? Основано на реальных событиях. В прошлом я косяк, нужно исправляться, я это знаю. Пока мне дали шанс. Лучший быстреллер. Кот, йоу, дай 5, бро. Я так счастлива за него. Боб, какая по счету твоя жизнь? Молчишь? А я, очевидно, на последний. Вы что, нельзя фотографироваться с животным? Это на официальное удостоверение. Не спрашивайте, просто фотографируйте. Ну ладно. Подайте мне и Бобу на питание. Каждый из нас получит второй шанс. Но не все могут этим шансом воспользоваться. К счастью, у меня появился отличный друг. Благодаря ему моя жизнь наладилась. Уличный кот по кличке Боб. Боб, я снимаю тебя, улыбайся, чё ты? Давай.